Добрый день. Мы находимся в Киеве на выставке Акватерм 2016 и представляем вам котел Вихлач мощностью 13 киловатт. ЖК1 завода Вихлач. Какая длительность горения на дровах и на угле данной модели данного котла? Данный котел будет работать на одной загрузке топлива на угле до двух суток. На дровах будет работать до суток, на пилете до полтора дня. Какой принцип работы этого котла? Котел работает в режиме тления. Топливо опускается по и сжигается постепенно. Топливо работает как свечка, сверху вниз. А там... С какого люка загружается топливо в котел? Топливо загружается в данную загрузочную камеру по вот этот вот периметр. Ряд форсунок обеспечивает длительность горения при подаче воздушного канала. Полена какой длины? Полена какой длины загружается, помещается в топку? Дрова какого до 30 сантиметров прыжки должны быть. Все комплектующие идут вентилятор с немецким двигателем. Какой путь дыма и как происходит максимальная теплоотдача котла? Дым выходит по воздушному каналу через верх. Дымовой канал вот здесь находится вверху. Может быть также и задний дымоход. Покажите, пожалуйста, теплообменник. Теплообменник здесь идет трубчатая толщина, металла 6 мм. Трубы теплообменника находятся еще вот здесь, снизу. Как чистится теплообменник? Теплообменник необходимо очистить раз в две, раз в три недели по мере загрязнения. Какая толщина стали теплообменника? 6 мм. В самом маленьком котле 13 мм. Теплообменник идет трубчатый и шовная труба. Какой вес котла? Котел в собранном виде. С, с вентилятором и автоматикой, весит 320 килограмм. Сколько лет гарантии э, на прогорание и коррозию теплообменника? Завод дает гарантию на котел 5 лет. Срок службы у данной модели до 30 лет. Э, производятся ли промышленные котлы этого бренда «Вихлач»? завод Махачуа производит от 6 киловатт до 1 мегаватта. От 250 киловатт идет промышленная модель КВ -ГСМ. Какого производителя используется автоматика? В комплектацию идет ну, автоматика ЭКО, Польского завода. Какая гарантия на автоматику? Согласно законам Украины, гарантия идет один год, 12 месяцев. На электрическую часть. Какая процедура отработки обращений по гарантии? Вот у человека сломался котел. Что ему делать? На улице минус 20. На данный момент ни одного обращения не было. Всякое в жизни бывает, если оно случилось. А есть сервисные центры, где человек покупает котел, может обратиться в сервисный центр и в течение суток двое к нему выезжают и устанавливают причину поломки. Но на данный момент, когда прошли уже испытания, и нет поломки не было. Как давно производит ваш завод по польской лицензии бренд Вихлач? Мы были в городе Киеве, выставка Акватерм 2016.